Новый день, новые свершения. Не хочу выдавать каждую тренировку как за достижение. Это просто гигиена, физическая гигиена. Войти в режим, дисциплинироваться, принять как норму ежедневные тренировки. Мы же чистим зубы каждый день. Каждый день необходимо хотя бы раз пропотеть, тогда организм включается. Включается метаболизм и желание жить. Настроение улучшается. Какая прекрасная пора. Осенняя пора. Я заряжен!